тебя, стою парализован, не могу ни слова сказать. И наблюдаю скромно, как ты улыбнулась мила. Спросить бы, как дела, но я не в том одет, и не смогу я познакомиться. Попытка номер 3, беру такси с цветами. Я лечу на всех парах, и для меня мир будто замер. Подхожу к тебе, так волнуюсь, дарю букет роз. Предлагаю встретиться, но был твой ответ прост. Ты сказала, мне не выйдет никак, и тут же вдруг пропала вся романтика. Ты все равно будешь со мной, это просто капризы твои.